оговоренности бахтинские напевы. В своей другости ты абсолютно необходим мне, в своем героизме ты абсолютно не находим мною. Я придумала для тебя твой мир и населила тебя в нем. Я создала твой образ, дала тебе руки и ноги, глаза, выразительные глаза, доброту, ум, талант, разрешила именовать все, что видишь, и даже меня, мое насущное ты, которое осуществляешь меня, создаешь мой мир и меня в нем. Ты живешь в мире, оговоренной меня, оговоренной мною самой, чужими для тебя словами, оговоренной тобой и другими, что я говорю тебе о себе самой, все чужое для тебя. Что ты говоришь себе обо мне, тоже все чужое для тебя, хоть и по-другому. Другие что-то говорят обо мне, но никто не говорит со мной. А у тебя ведь было право первого имени, истинного, неоговоренного, оговоренности.